поехали. Давай, сынок, давай. Рефери, в сторонку отойдите, мешаете. Ай, зацепил. Старайся, Жень. Контроль номер 1 принял весовой категории девочки до 44 килограмм юноши Топчи Мария, Федик Александра. Контроль номер 1 приготовится. Поединок 25 девочки до 44 килограмм Топчи Мария, Федик Александра. Давай, сынок. За ними приготовится весовая килограмм Семенихина Елизавета, Рожок Анастасия. Близняшек, красная. А, не, она синяя. Да, синяя. Женя, старайся. Старайся. Давай, давай, сынок. Молодец. Жилет закрывай. Давай, Женя. Бля. Давай, старайся. Руки! Руки! Сильно старайся! Сильно бей! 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 Контроль номер 1 приготовится весовая девочки до 44 килограмм Топчи Мария, Федик Александра. Не знаю, На первый ход. я должен сейчас крутиться, тогда у него будет пол. А так, это вот. За ними приготовятся девочки до 40 килограмм Семенихина Елизавета, Рожок Анастасия. Женя, постарайся! Ты дерись! Давай, сынок! Давай! Блин. Руки! Руки держи! Давай! Есть! Давай! Женя! Держись! Ты дерись! Блин, сынок! Женя, ты! Руки держи! Руки! Руки держи! Блин! Женя, ты! Давай! Давай! Еще! Ну проиграла, что Ты давай! Есть! ну, блин, дерутся. Женя дерется. Давай! Давай, Женя! Давай! Нормально дралась. Короче, Наташ, давай, блин, что? Женя, один удар! Один удар! Давай! Еще! Есть 2 балла, Женя. Сына, постарайся! Давай! Сынок, давай! Давай, Женя! Женя, держись! 18-17. Сынок, держись! Уходи! Давай! Блин, сына! Yes! Молодец!